живого Бога. 마태복음 8장 18절에서 22절. От Матфея, 8 глава, 18-22. 마태복음 8장 18절에서 22절. От Матфея 18-22. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте все вместе прочитаем от Матфея 8, 18-22. 예수께서 Увидев же Иисуса, 우리가 вокруг себя 장세하는 것을 보시고 ученикам ответил на другую сторону. 하나님께서 나와 예수께 아니면 예수님이여 무엇으로 가시는지 저를 말씀하니까 예수께서 이르시되 여우도 굴리고 공중의 새도 거쳐가 있을 때 인자는 어디를 곳이 없다 하시더라. 제자 중에 또 한 사람이 이르되 주여 내가 먼저 가서 내 아버지를 장사하게 허락하소서. 예수께서 이르시되 죽은 자들이 그리되 죽은 자를 장사하게 하고 너는 나를 따르라 하시니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 신앙생활의 동기입니다. Сегодняшняя тема проповеди – мотивы верующей жизни. 우리가 어떤 동기를 가지고 예수를 믿느냐가 가장 중요합니다. Очень важно, с какими мотивами, для чего мы с вами верим в Иисуса Христа. 여러분이 어떤 동기를 가지고 신앙생활을 하느냐가 가장 И также очень важно, для чего вы верите, с какими мотивами вы верите, ведете верующую жизнь. 예수 그리스도께서 창세기 3장 문제를 해결했기 때문에 그 이름으로 질병도 치유됨을 믿으시기 바랍니다. И также верьте, что именем Иисуса Христа исцеляются все болезни. 그래서 예수 이름으로 기도하면 모든 문제가 해결된다는 말이 그 말입니다. И поэтому говорится, что если вы верите в Иисуса Христа, то именем Иисуса Христа разрешаются все проблемы. 그래서 여러분이 오늘 그 믿음이 생긴다면 굉장한 일이 시작될 것입니다. И поэтому нужно будет, чтобы вы, если сегодня будете в это верить, то тогда в вашей жизни будут такие великие чудеса и дела. 아무리 사실이라 할지라도 여러분이 안 믿으면 여러분은 아무 소용이 없어요. Какая бы то ни была истина, если вы в это не верите, тогда ничего не будет происходить в вашей жизни. 정말 예수가 그리스도시고 그분이 모든 문제 해결자라고 믿어지신다면 오늘 여러분은 새로운 인생을 살게 될 것입니다. Иисус есть Христос. Если вам в это верите, тогда у вас с сегодняшнего дня будет новая жизнь. 그래서 마태복음 8장에 보면은 예수님께서 많은 병자를 치유하는 내용이 나옵니다. Матфея 8 глава говорит о том, что Иисус очень многих людей исцелял от болезней. 마태복음 8장 2절에 보면은 문둥병자가 예수님께 나왔습니다. В 8 главе также говорится о прокаженном, который пришел к Иисусу. 주께서 원하시면 저를 고쳐달라고 말을 했습니다. Он говорит: Господь, если ты пожелаешь, что ты исцели меня. 그때 예수님께서 내가 원하노니 깨끗함을 받으라고 И Господь 말씀하셨습니다. сказал ему: я желаю, поэтому очистись. 하나님이 원하시면 사람의 볼 때 안 되는 일 모든 일이 될 수 있습니다. Если Господь пожелает, то видеть ничего невозможного, тогда все получится в нашей жизни. 하나님이 원하신다면 의학적으로 이해할 수 없는 모든 사건이 일어날 수 있습니다. Если Господь пожелает, тогда того, что даже мы не сможем с вами понять человеческим умом, все совершается в нашей 오늘 жизни. 여러분이 그 이름 부여잡고 신앙생활 시작하시기를 예수님으로 Именем 축원합니다. Иисуса я благословляю вас, чтобы сегодня вы могли ухватиться за Его имя. 또 8장 그 뒤에 보면은 백부장이 나왔습니다. Также в 8 главе говорится о сотнике. 백부장은 군인입니다. Сотник – это военный человек. 하인이 중병에 걸려 있습니다. И он сказал о том, что у него слуга его заболел. 그래서 하인을 병을 고쳐달라고 이야기합니다. И попросил Иисуса, чтобы он исцелил его. 이때 예수님께서 이야기합니다. Иисус сказал ему. 가서 내가 고쳐주리라고 이야기합니다. Он сказал: идем тогда в твой дом, и я исцелю его. 그때 백부장이 말했습니다. И тогда сотник сказал: 예수님 오실 필요가 없습니다. Иисус, тебе нет необходимости приходить в дом. 나도 군인입니다. Я тоже военный 내 человек. 밑에 부하가 있어 명령을 하면은 이렇게 하면 이렇게 하고 저렇게 하면 저렇게 И 합니다. имея у себя в подчинении людей, говорю одному: сделай то и делать, говорю другому: принеси то и приносит. 예수님께서 명령만 하십시오라고 И Бог 말합니다. сказал: Иисус, тебе только достаточно приказать. 그래서 이 믿음을 보고 예수님이 칭찬을 하게 됩니다. И Иисус, смотря на эту веру, похвалил сотника. 내가 이스라엘 민족 중에 이런 믿음을 본 사실이 없다고 이야기합니다. Он говорит, что в Израиле нашел такой я веру. 그러면서 예수님이 축복하시고 가라고 할 때 그 언약 붙잡고 갈 때 하인이 나오는 역사가 И когда Иисус благословил сотника, сказал: иди, и именно в этот час исцелился его слуга. 오늘 안 읽었지만 8장 14절에 보면 베드로의 장모가 병에 들었습니다. На самом деле, почитать, но 8 глава 12 говорит о том, что теща Петра была, лежала и болела. 아마 그게 열이 나고 지금 죽을병에 걸린 것 같습니다. Скорее всего, это была какая-то болезнь, и она уже была в горячке, она умирала. 그런데 예수께서 손을 들어 만짐으로 말미암아 치유받는 역사가 И 있어요. написано, что Иисус просто коснулся ее руки, и горячка оставила ее. 여러분이 진정으로 예수를 믿다면 굉장한 일이 벌어질 것입니다. Если вы на самом деле искренне верите в Иисуса, тогда в вашей жизни будут такие дела. 예수님께서 만졌는데 나음을 입은 것입니다. Иисус просто коснулся руки, и она получила
получил исцеление. 여러분이 오늘 이 사실을 믿어진다면 오늘부터 여러분의 새로운 인생이 시작될 것을 확신하시기 바랍니다. Я же, чтобы вы были уверены, что если вы имеете такую веру, то с сегодняшнего дня у вас начнется новая жизнь. 그리고 8장 16절에 보면 또 귀신 들린 자가 예수님께 16 나왔습니다. стих говорится, здесь был приведен человек, который был бесноватый. 그때 8장 16절에 보니까 귀신을 쫓아내고 난 뒤에 병든 자를 고쳤다고 Здесь написано, 이야기합니다. что он изгнал многих бесноватых, он изгнал духом, и больные были исцелены. 예수께서 말씀으로 귀신들을 쫓아내시고 병든 자를 다 고치니라고 되어 있습니다. Здесь написано, что словом он изгнал духов и исцелил всех больных. 무슨 Что это 소리입니까? значит? 병이 귀신에 의해서 병이 들을 수 있다는 것입니다. Это значит, что болезнь приходит также на вид, без. 여러분 혹시 주변에 무당 귀신 들린 자들 봤습니까? Вы когда-нибудь видели людей, которые связаны бесами? 거의 다 병들어 В 있습니다. основном все эти люди бесноватые, они все в основном больные. 굉장히 주변이 지저분합니다. И у них очень всегда беспорядок и грязно в доме, нечисто. 그래서 귀신으로 말미암아 병이 들고 지저분할 수가 있습니다. То есть через бесов тоже приходят болезни, люди могут заболевать такими болезнями, поэтому в 이때 доме нечисто. 예수님께서 귀신을 내어 쫓치고 병을 고치는 모습이 И здесь 나옵니다. написано, что он словом знал бесов и исцелил больных. 오늘 이 네 가지 사건을 보시고 여러분들이 금방 답을 얻는 시간 되시기 바랍니다. Я знаю, что посмотря на эти 4 события, вы нашли для себя ответ. 여러분이 치유되는 축복 누리시기를 예수님으로 И мне все благословляет, что вы могли 축복드립니다. наслаждаться исцелением от всех болезней. 아멘. 아멘. 여러분의 가문, 여러분의 자녀, 현장에 흑암의 세력이 무너지는 시간 되시기를 예수님으로 И мне все 축원드립니다. благословляет, чтобы это было время, когда всякое действие сатаны, проклятие было бы связано в ваших семьях. 이렇게 했더니 오늘 예수님을 따르는 사람이 많이 생겼다고 이야기를 하고 И 있습니다. после всего этого здесь написано, что очень было много людей, которые последовали за Иисусом. 18절에 보니까 예수께서 무리가 자기를 에워싸는 것을 보셨다고 이야기했습니다. Написано, что Иисус увидел вокруг себя множество народа. 에워쌌다는 것은 너무 많은 사람들이 몰려서 움직일 수가 없을 정도로 사람이 몰려온 것입니다. И в корейском варианте написано немножко по-другому, там написано, что толпа, она теснила его, что он даже не мог идти, поэтому ему пришлось отплыть на другую реку. 근데 오늘 여기에서 두 가지가 기록이 되어 있습니다. И здесь говорится о двух вещах. 서기관이 한 명이 오더니 정말로 내가 이제는 생명을 걸고 선생님을 따르겠다고 말을 하고 있습니다. Здесь говорится следующее, что пришел один книжник и говорит, что учитель, теперь я буду следовать за тобой. 그때 예수님이 오늘 뭐라고 하셨습니까? Когда Иисус сказал ему, 너가 네 생각을 잘했다 그렇게 하라고 이렇게 말하지 않았습니다. Иисус сказал, что ты хорошо это понял, что ты сейчас должен следовать за мной, не сказал ему такие слова. 너가 정말 잘 선택했구나 그렇게 될 것이라고 이런 말을 하지 И он также не сказал, 않았습니다. что ты хорошо принял решение, поэтому будет то, что ты принял, так будет, ты получишь такой ответ. 예수님께서 아주 반대 말을 Он 했습니다. сказал ему наоборот. 여우도 굴이 있고 공중에 새도 거처가 있는데 인자는 머리 둘 곳이 없다고 말씀하셨습니다. Он сказал, что и даже 20 стих, и говорит ему Иисус, лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а сын человеческий не имеет где преклонить голову. 여우도 잠이 자는 굴이 있는데 나는 잠잘 곳이 없다 Это значит, что он 말씀입니다. говорит, что даже у меня нету своего собственного дома, у меня нету дома, где я мог бы спать. 예수님께서 지금 그 반대말을 왜 하셨을까요? Почему же Иисус сказал вот такие слова? Он должен был приветствовать его, сказать, что ты хорошо, это будет следовать за мной. Почему сказал наоборот? 또한 한 제자가 나와서 이렇게 И 이야기합니다. другой ученик еще и говорит ему, 나도 예수님을 따르겠다고 이야기를 합니다. я хочу следовать за тобой, говорит Иисус. 그러면서 우리 집에 지금 아버지가 돌아가셨으니까 장례식 하고 와서 주님을 따르겠다고 И говорит, 이야기합니다. ну в моем доме умер отец, и поэтому можно ли мне сначала похоронить отца, а потом следовать за тобой? 그랬더니 예수님께서 오늘 Иисус 말씀하시기를 сказал ему. 죽은 자가 장사하고 너는 나를 따르라고 이야기를 했어요. Иисус сказал ему, иди за мной и предоставь мертвым погребать своих мертвецов. 여러분 오늘 이 말씀을 잘 이해하는 시간 되시길 예수님으로 И мне Иисус 축원드립니다. благословлял вас, чтобы это было время, когда вы хорошо могли понять это. 여러분 이 말씀을 들으면서 그때 상황을 한번 상상해 보시기 바랍니다. Попробуйте представить эту ситуацию, когда эту ситуацию, в которой сейчас написано. 여러분 예수님은 하나님의 아들이십니다. Иисус есть Сын Божий. 그리고 하나님이십니다. Он является Богом. 그러니까 가니까 모든 병든 자가 다 일어난 И 겁니다. поэтому, конечно, все больные, они исцелялись от 이 Иисуса. 언약이 여러분의 언약이 된다면 오늘 여러분의 모든 질병이 치유되는 역사가 일어날 Если этот 것입니다. завет, когда исцеляются больные, свои ухватите вы за этот завет, тогда все ваши болезни покинут ваше тело. 그래서 우리는 종교와 복음은 다르다고 이야기를 И 하고 поэтому мы с вами 있습니다. говорим, что Евангелие и религия отличаются. 오늘 이 중요한 언약을 붙잡는 시간 되시기를 예수님으로 И мне 축원드립니다. расскажешь, чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за 그 этот завет. 언약을 붙잡는 순간 여러분의 모든 문제는 해결받게 되어 Когда 있습니다. вы ухватитесь за этот завет, тогда все ваши проблемы разрешатся. 아멘. 이런 사실, 이런 기적들이 일어났더니 예수
이야기하고 И 있고. говорится, за то, что было столько много чудес, Иисус исцелял, изгонял бесов и так далее, поэтому очень много людей, множество народа, толпа, она теснила его. 이 말씀을 보고 우리가 성공하려면은 몇 가지 교훈을 오늘 분명히. Для того, чтобы, смотря на это слово, нам иметь успех в нашей личной жизни, мы должны запомнить с вами несколько вещей. 왜 예수님께서 서기관이 따르겠다고 하는데 칭찬하지 않고 반대 말을 하셨어요? Почему же, когда книжник сказал ему, я буду следовать за тобой учиться, почему же он не похвалил его, а наоборот сказал ему противоположные слова? 나는 잠잘 때도 없는데 나를 따르겠냐? 쉽게 말하면 그 말입니다. То есть, другими словами, говорит, у меня даже дома нет, неужели ты будешь следовать за мной? 제자가 와서 아버지 장례식 하고 오겠다고 하는데 그렇게 하라고 하면 되는데 왜 너는 나를 따르라고 이야기했어요? Когда пришел один из его учеников и сказал, что я похороню сначала своего отца, потом пойду с другой, почему ты сказал, что сначала следуй за мной? 쉽게 말하면 가지 말라는 소리입니다. Другими словами, сказал, что не ходи туда на похороны. 언능 보면 이해가 안 되는 말씀일 수 있습니다. Это слова, которые, честно говоря, невозможно сразу понять. 그러나 오늘 말씀을 들으면서 여러분의 신앙생활의 동기가 무엇인지 분명히 붙잡는 Но поэтому, 시간이 слушая это слово, я желаю, чтобы вы могли подумать, что же является мотивом вашей верующей жизни, для чего вы верите в 신앙생활에서 Иисуса Христа. 가장 중요한 몇 가지를 오늘 분명히 붙잡는 시간 되시길 Я желаю, чтобы 예수님. это было время, когда в своей верующей жизни вы могли ухватиться на несколько вещей. 첫 번째입니다. Первое – 신앙생활의 동기. это мотивы верующей жизни. 왜 우리가 신앙생활을 해야 됩니까? Для чего мы с вами должны вести верующую жизнь? 여러분 스스로 한번 물어보시기 바랍니다. Спросите сами себя, 내가 왜 신앙생활을 해야 됩니까? для чего я должен верить и вести верующую жизнь? 그 동기가 너무나 중요합니다. Потому что этот мотив очень важен. 어떤 사람은 부인을 따라서 신앙생활을 하기도 합니다. Некоторые люди просто верят, потому что верят в супруге. 또 어떤 사람은 하나님은 전혀 믿지 않는데 중년 병이 들어서 그 병을 치유받고 하나님이 살아계심을 믿고 신앙생활하는 사람도 Есть 있습니다. такие люди, которые просто болеют такими болезнями, которые невозможно исцелить, и поэтому они верят в Бога для того, чтобы исцелиться. 또한 어떤 사람은 경제 위기를 만나서 하나님 앞에 나오는 사람도 있습니다. Есть люди, которые верят в Бога для того, чтобы побрать свои финансовые положения. 너무나 어려움을 당하고 고난을 당해 하나님을 알게 되어 믿게 되는 경우도 Есть 있습니다. люди, которые верят, потому что очень была сложная, трудная жизнь, поэтому они уже не могут вынуждены жить, поэтому они верят в Бога. 어떤 면에서는 그런 분들은 참 다행이죠. Может быть, и слава Богу, что такие люди приходят, на самом деле Бога находит его в своей жизни. 그런데 제일 중요한 것은 Но что самое важное? 여러분이 진짜 성경하려면 신앙생활의 동기가 무엇이냐가 Для того, чтобы вести верующую жизнь, вы должны знать, что является правильными мотивами, для чего нужно вести верующую жизнь. 오늘 여러분이 응답을 받느냐 못 받느냐 왜 이곳에 예배를 드리고 있느냐는 언약을 붙잡으셔야 합니다. И сегодня нужно понять, что важно не то, что у вас есть ответы или у вас нет ответа в вашей жизни, а важно понять, для чего вам нужно вести богослужение, почему сегодня вы сидите на этих местах. 오늘 여러분이 여기서 예배를 드리고 있지만 왜 내가 예배를 드리고 있느냐 그 이유를 발견하시기 Сейчас вы 바랍니다. находитесь на богослужении, вам нужно выявить причину. Для чего вы сюда пришли? Для чего вам нужно это богослужение? 그것이 모든 것을 좌우합니다. Потому что это есть ответ на всю вашу жизнь. 우리는 예수 믿게 된 이유들이 많이 있을 것입니다. Очень много, наверное, причин, для чего мы с вами верим и почему мы с вами верим в Иисуса. 물론 여기 앉아 계신 분들의 많은 이유들이 있을 У 거예요. каждого из нас, наверное, есть какие-то свои причины веры в Иисуса. 그 이유가 여러분의 동기가 돼서는 안 됩니다. Но если из-за этой причины мы сюда пришли, то это неправильно. 어떻게 해서 예수를 믿었든지 지금은 여러분의 모든 동기가 바뀌는 시간 되시길 바랍니다. Не важно, как вы веровали, но важно, чтобы сейчас вы могли осознать, на самом деле, что вы сейчас могли изменить свои мотивы веры, 아직도 ведущей 그 верующей жизни. 이유가 내 신앙생활의 동기가 된다면 여러분의 받은 응답은 거기에서 끝날 것입니다. Потому что если мы с вами имеем неправильный мотив верующей жизни, тогда наши ответы, они не будут вам приходить. 그래서 오늘 예수님이 석인과 제자들에게 하는 말은 신앙생활을 건드릴 말을 이야기하고 И 있습니다. когда сегодня он говорил книжнику, когда сегодня говорил ученику, такие ответы очень странные, это он говорил о мотивах, потому что они имели неправильные мотивы. 예수님의 기적을 보고 오늘 서기관이 이야기한 것입니다. Потому что книжник, он шел за Иисусом, потому что видел эти чудеса. 내가 내 직업을 버리고 선생님을 따르겠습니다. И он говорит, я оставлю все, если только за тобой учитесь, сказал книжник. 이 사람은 분명히 동기를 가졌습니다. Несомненно, у этого человека были свои мотивы. 그 기적을 보고 예수님이 대단하다는 사실을 믿고 지금 자기 직업을 버리고 예수님을 Это 따릅니다. потому, что он увидел великие чудеса, поэтому он последовал за Иисусом, поэтому оставил свою работу. 그것이 나쁜 것은 아니지만은 그 사람이 가지고 있는 동기가 너무나 중요하다는 것입니다. То есть это не потому, что это плохо, но потому, что какие он имеет мотивы, что для него важнее его мотив веры. 그래서 예수님이 지금 이야기합니다. Поэтому Иисус сейчас говорит, 새도 거처가 있고
여우도 굴이 있는데 나는 잠잘 곳이 없다는 사람입니다. И поэтому Иисус говорит, даже птицы имеют гнезда, и лисицы имеют нору, но я не имею где преклонить свою голову. 별말 같지 않지만 굉장히 중요한 말. Вроде бы ничего особенного в этих стихах нету, но очень глубокий смысл. 그 서기관의 신앙의 동기를 건드린 말입니다. Это говорится о том, что сейчас он говорит именно о мотиве этого книжника. 네가 이 기적을 보고 나를 따른다면은 너는 내가 가는 곳에 아무 잠잘 것도 없고 물질적인 것도 없는데 나를 따르겠냐는 소리입니다. Это значит, что ты последовал за мной, потому что видел такие чудеса. Но на самом деле я такой человек, что у меня даже нет ничего. У меня даже своего дома нету, нет никаких богатств. Разве ты последуешь за мной? 그 당시 서기관이라면 굉장한 그 부를 이루고 있는 사람입니다. Потому что на то время книжник это очень высокопоставленный человек в этом обществе, 그래서 который 지금 имел большое состояние. 예수님이 그 신앙생활의 동기를 건드리고 이야기를 И поэтому 하십니다. Господь говорит ему о мотивах этого книжника. Почему 오늘 же он 정말 хочет 중요한 응답을 받는 시간 되시기를 예수님으로 축원드립니다. И Иисус, я благословляю, чтобы это было время, когда вы могли получить важные ответы. 왜 여러분이 여기 앉아 계십니까? Для чего и почему вы сегодня пришли на эти 우리가 места? Для 왜 чего? 신앙생활을 해야 됩니까? Почему мы должны вести верующую жизнь? 우리가 신앙생활하는 동기를 오늘 붙잡으십니다. И поэтому я желаю, чтобы у вас были правильные мотивы верующей 왜 жизни. 예수를 믿습니까? И почему вы верите в Иисуса? 이것이 너무나 중요합니다. Почему вы верите в Иисуса? 18절에 보니까 기적만 쳐다보고 사람들이 막 몰려왔다고 이야기되어 있습니다. Потому что написано тоже здесь 18 что очень многие люди увидели чудеса, и толпа стала теснить Иисуса, следуя за ним. 그 기적을 보고 많은 사람들이 몰려왔는데 그때 서기관이 이야기를 하는 것입니다. Когда увидев такие чудеса, толпа стала теснить Иисуса, поэтому книжник сказал, что я буду следовать за тобой. 뭐라고 Что 이야기합니까? сказали? 내가 주님을 따르겠다고 이렇게 이야기하는 게 아니라 내가 선생님을 따르겠다고 이야기합니다. Он сказал, что не за тобой пойду я, Господь, я сказал, что учитель я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел. 이 서기관은 주님 구세주의 그리스도의 언약을 몰랐습니다. Потому что он не знал Христа, он не знал, что он является Христом и Господом, поэтому не сказал, как сказал просто учитель. 그래서 내가 주님을 따르겠다고 이야기하는 게 아니라 내가 선생님을 따르겠다고 И поэтому он не 이야기합니다. сказал ему, что я буду следовать за тобой, Господь, сказал, что за тобой учитель я буду следовать. 여러분 혹시 여러분의 신앙생활의 동기가 주님이십니까? 선생님이십니까? И поэтому, кем является Господь, кем является Иисус в вашей жизни? Он является вашим Господом или просто вашим учителем? 여러분 굉장히 중요한 말씀입니다. Это очень важное слово. 주님이란 것은 나의 모든 것을 내려놓고 그분을 나의 삶의 주인으로 모셔드리는 Когда мы 겁니다. говорим, что Он является нашим Господом, значит, что я все могу оставить, и Он руководит всей моей жизнью. 그런데 여러분의 삶에 주님이 예수님의 나의 선생님이 되신다면 여러분은 그 신앙생활의 동기에서 머무르고 맙니다. Но если Он является всего лишь учителем вашей жизни, тогда на этом и остановится ваша верующая жизнь. 그래서 오늘 예수님이 И 이야기합니다. поэтому сегодня Иисус говорит, 새도 집이 있고 여도 불이 있는데 나는 집도 없다. птицы даже имеют норы, и птицы имеют свои гнезда, а у меня даже дома нет. 너가 말하는 그 선생님은 아무 가진 것도 없다는 Другими 소리입니다. словами, учитель, за которого ты хочешь следовать, у него нет ничего материального. 여러분 혹시 주님이 가지고 있는 것을 보고 신앙생활 하십니까? Может быть, вы только взираете на богатство, поэтому вы верите в него. 여러분 왜 신앙생활을 하십니까? Для чего? Почему вы верите в Иисуса? 여러분의 신앙생활의 동기가 모든 것을 좌우합니다. И почему вы ведете, для чего вы ведете верующую жизнь? Поэтому, что является вашими мотивами? 아멘. Аминь. 많은 사람들이 예수님의 기적을 보고 따라왔습니다. Многие люди, потому что следовали за Иисусом только потому, что Он совершал чудеса. 여러분들도 여러분의 예수님의 기적을 보고 따라가는 동기라면 그 신앙생활의 동기는 여러분의 모든 것을 그치게 만들 것입니다. И поэтому, если вы будете иметь такую же веру, если ваша вера будет основываться только на этих чудесах, тогда это будет всего лишь поверхностная вера. 그래서 신앙생활의 동기가 가장 중요합니다. Поэтому важно, какие вы имеете мотивы. 응답을 받느냐 못 받느냐 모든 것을 좌우하는 것이 신앙생활의 동기로부터 시작하는 것입니다. Какие вы имеете мотивы, в зависимости от этого, будут ли в вашей жизни ответы или не будет ответов. 많은 사람들이 종교생활을 신앙생활로 착각을 합니다. Многие люди, ведя религиозную верующую жизнь, они думают, что это и есть верующая жизнь. 그것은 하나님의 구원의 복음의 축복을 모르고 하는 신앙생활. Потому что они не знают, что такое спасение на самом деле. Поэтому они путают религиозную жизнь с верующей жизнью. 그래서 교회 열심히 오면 된다고 생각합니다. Они думают, нужно только усердно находить церковь. 교회에서 열심히 헌신하고 봉사하면 된다고 Они думают, что 생각합니다. усердно нужно что-то делать, служить в церкви, там, работать или что-то делать. И тогда будет хорошо. 여러분 신앙생활은 무조건 열심히 하는 것이 아닙니다. Верующая жизнь это не просто безусловное усердие. 모든 동기가 기복신앙입니다. Потому что вся наша вера она является добровольной верой. 내가 복을 받게 한 신앙생활의 동기라면 여러분은 거기에서 그칠 것입니다.
Если вы верите в Бога, что больше благословения, тогда на этом ваша вера жизнь, она остановится. 모든 신앙생활이 육신적인 것입니다. Потому что вера тогда у таких людей только плотская. 그래서 예수님이 그 서기관한테 이야기하는 И 것입니다. поэтому сегодня Иисус говорит этому книжнику: 나는 잠잘 것도 없다. у меня даже нету ничего. 네가 육신적인 동기를 가지고 나를 따라온다면은 새도 잠잘 때가 있고 여우도 부리는데 나는 잠잘 곳이 Что у 없다. меня нет ничего материального, поэтому если ты с такими мотивами следуешь за мной, то у меня нет ничего. 그래서 여러분의 신앙생활의 동기가 너무나 중요하다. Поэтому важны наши мотивы верующей жизни. 그래서 이 무리들을 하나님이 보시고 이야기하는 것이 그들의 신앙생활을 보고 이야기를 하는 Теперь, 것입니다. смотря на народ, он говорит им об их верующей жизни. 그래서 바리새인들이 지금까지도 이렇게 살고 있는 것입니다. И поэтому фарисеи сегодня они живут таким же образом. 오늘 여러분이 정말 진정으로 축복받는 시간 되시기를 예수님으로 축원드리겠습니다. Я благословляю, чтобы это было время, когда вы сегодня могли получить благословение. 그럼 바른 신앙생활의 동기가 무엇일까요? Тогда что же является правильными мотивами верующей 오늘 жизни? 마태복음에 보면은 신앙생활의 바른 동기들이 많이 나옵니다. От Матвея, если прочитать, то там очень много правильных мотивов верующей жизни. 마태복음 1장 19절에서 23절입니다. Матвея 1, 19, 23. 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이니 그 이름은 임마누엘이라 나가 있습니다. И все девы зачаты родится, нарекут ему имя Иммануил. 여러분의 신앙생활의 동기가 임마누엘의 바탕에서 되어지기를 바랍니다. Я желаю, чтобы ваша вера основывалась на Иммануиле, на правильных мотивах. 또한 Потому что он 마태복음 Иммануил. 4장 1절에서 10절입니다. Следующий Матвея 4, 1, 10. 지금도 마귀는 여러분을 세 가지를 가지고 공격할 것입니다. И на сегодняшний день сатана искушает нас тремя вещами. 눈에 보이는 것, Первое, то, что вы сами видите, 육신적인 것, через плотское, 물질적인 걸 가지고 и через 공격합니다. материальное он атакует нас. 지금도 여러분이 가지고 있는 명예신, 세상적 것 이런 걸 가지고 공격하고 있습니다. И также он атакует нас через то, что мы любим иметь власть, мы любим получать честь и так далее. 그러면서 하나님께 예배를 드리지 못하도록 공격하고 И 있습니다. также делает так сатана, чтобы мы не несли богослужение. 그런데 예수님이 능히 이기셨는데 어떻게 이겼습니까? Но Иисус победил это искушение каким образом? 말씀으로 이기셨어요. Он победил все это слово. 여러분의 신앙생활의 발판이 먼저 말씀이 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус, я вас благословляю, чтобы основанием вашей верующей жизни было слово. 아멘. 마태복음 16장 13절에서 20절입니다. Матвея 16, 13, 20. 많은 사람들이 신앙생활을 이런 동기를 가지고 왔습니다. Многие люди пришли к Иисусу, имея такие мотивы. 사람들이 나를 누구라고 하느냐고 물어봤습니다. Когда Иисус спросил, за кого люди почитают меня, 지금 무슨 말입니까? это что значит? 저 많은 사람들이 신앙생활의 동기가 뭐냐고 물어보시는 Другими 겁니다. словами, он спрашивал, для чего вы верите в Иисуса? То есть ваши мотивы веры в Иисуса. 다 대단히 신앙생활의 동기가 육신적인 이야기를 Но 했어요. их все мотивы были неправильны, они были все плотскими. 이때 제자들에게 다시 물어봅니다. Еще раз он спрашивает учеников, 너희는 나를 누구라고? а тогда вы, ученики, вы за кого почитаете? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시. И тогда Петр ответил ему, что ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 여러분의 신앙생활의 모든 동기의 발판이 그리스도 되시기를 예수님으로 축원드립니다. И в Иисусе я благословляю, чтобы вашим основанием веры, вашим мотивом был Христос. 아멘. 마태복음 17장 1절에서 9절입니다. Матвея 17, 1, 9. 모세도 사라졌습니다. Исчез и Моисей, 엘리야도 사라졌습니다. и Илия, 그리스도만 남았다. только остался Христос. 무슨 말입니까? Это что значит? 오직 그리스도. Только Христос. 아멘. 정말 여러분의 모든 신앙생활의 동기가 오늘 오직 그리스도로 바뀌는 역사 있기를 예수님으로 И Иисус 축원드립니다. благословляю, чтобы мотивом вашей верующей жизни был только Христос. 이 신앙생활의 동기를 여러분들이 붙잡았다면 여러분은 지금부터 아무 걱정도 할 필요가 없어요. Если вы имеете такие мотивы верующей жизни, то вам сейчас уже не надо ни за что переживать. 왜요? Почему? 마태복음 28장 16절에서 20절에 이야기합니다. Матвея 28, 16, 20. 하늘과 땅의 모든 것을 내가 가졌고 내가 세상 끝날까지 항상 너희와 함께 있으리. Матвея 28, 16, 20, потому что Иисус говорит, что я имею всю власть на небе и на земле, и до скончания века я буду пребывать вместе с вами, говорит Иисус. Аминь. 아멘. Аминь. Не чувствуете, да? 그 하늘과 땅의 모든 권세를 가지시고 지금 나와 함께 하신다. Он говорит, я имею всю власть на небе и на земле, сейчас я пребываю вместе с вами. 그런데 세상 끝날까지 항상 너희와 И до 항상. скончания века, то есть я буду постоянно, я буду всегда с вами. 아멘. 언약으로 붙잡으시고 Уводите это как за завет. 오늘 이 축복이 있으시기를 예수님으로 축원합니다. Я благословляю, чтобы вы имели это 이 благословение. 신앙생활의 동기 Мотив верующей жизни. 왜 믿습니까? Почему мы верим в Иисуса? 무엇 때문에 봉사하십니까?
Для чего вы делаете добрые дела? 헌금은 왜 하시냐? Для чего вы приносите пожертвования? 기도는 왜 합니까? И зачем вы молитесь? 이것이 너무나 중요합니다. Это очень важно. 우리가 주님을 왜 섬기고 계십니까? И почему мы с вами служим Господу? 여러분이 그 이유를 발견한다면 싸울 필요가 없어요. Если вы выявите эту причину, тогда вам даже не нужно будет ни с кем ругаться, чтобы доказать. 이걸 발견하지 못하니까 서운한 거예요. И поэтому люди и разочаровываются, и обижаются, и 이걸 злятся, 발견하지 потому что не 못하니까 смогли выявить. 감사치가 못하는 И потому что не смогли для себя это выявить, поэтому у них нет 그래서 благодарности. 나에게 조금만 뭐 해도 서운하다. И поэтому даже если что-то у них не получается, когда они желают, и когда обижают, они начинают разочаровываться, 여러분은 отчаиваться. 그리스도의 동기가 안 된 겁니다. Это значит, что мы не имеем мотивы Христа, 오직 그리스도. только Христос. 아멘. 여러분 이 시간 우리가 이 언약만 붙잡는다면 우리 교회를 통해서 하나님은 큰 축복을 내려주시고 Если сейчас вы ходите за это, тогда Бог благословит нашу церковь. 아멘. 한 시대 전도운동을 교회와 사랑과 주님의 백성들을 어떻게 하는지 확신을 붙잡으시기 바랍니다. Ходите за то, каждую эпоху, каким образом Бог благословил тех людей, которые имели правильные мотивы. 한 시대 전도운동을 할 저 후대들에게 어떤 축복이 있는지 오늘 언약으로 붙잡으시기 И 바랍니다. сегодня ходите за то, какие же благословения получат наши потомки, что мы сможем передать им. 여러분의 신앙생활의 동기가 모든 것을 잡아. И поэтому, потому что мотивы верующей жизни являются всем важными. 오늘 그 신앙생활을 다시 한번 회복하는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус благословляет, чтобы это было время, когда вы могли восстановить правильные мотивы верующей жизни. 아멘. 시작이 어떻게 해서 예수를 믿었든지 Поэтому, как с самого начала вы уверовали в Иисуса. 지금부터 그 신앙생활의 동기를 바꾸시기 И 바랍니다. поэтому сейчас, если у вас были неправильные мотивы, то сейчас измените свои мотивы. 아멘. 정말 오늘 그 신앙생활의 시작의 동기에 머물리지 마시고 И не будьте связаны тем, что когда вы пришли в самом начале. 그리스도 언약의 발판의 신앙생활이 회복되시기를 예수님으로 Именем 축원드립니다. Иисуса Христа восстановите, чтобы основание вашей верующей жизни было Христос. 아멘. 두 번째입니다. 뭐예요? 신앙생활의 방법입니다. Способ верующей жизни. 오늘 신앙생활의 방법도 마태복음 8장 21절에서 22절에 잘 나와 있습니다. Здесь тоже говорится от Матфея, способ верующей жизни. 여러분이 잘못 보면 오해할 수 있습니다. Если мы с вами не поймем, то мы будем ошибаться постоянно. 아버지 장례식을 하고 오겠다는데 그렇게 하라면 되는데 다른 사람들에게 맡겨라고 이야기합니다. Матфея 8:22 говорится, я пойду похороню своего отца и буду встретиться с тобой. Можно было, да, Иисус сказать, что хорошо, похорони, потом приди. Но люди многие не понимают смысла. 지금 이건 무슨 말입니까? О чем здесь сейчас говорится? 간단히 말해서 육신적인 거나 혈연적인 게 얽매이지 말아라는 소리입니다. Здесь имеется в виду, чтобы люди не были связаны только плотским, только физически. 육신적이고 혈연적인 걸 초월하는 신앙생활 되시기 바랍니다. То есть имейте такую веру, когда вы могли бы превозмочь плотские вещи. 적어도 예수 그리스도 이름으로 복음 전하고 사도가 된 종들이라면 이 육신적인 걸 초월할 수 있는 능력은 Другими 있어요. словами, что если вы апостолы, которые действительно являетесь служителями Христа, тогда вам нужно уметь преодолевать эти плотские, эти физические вещи. 아버지 장례식을 하지 말라는 그 말이 아닙니다. То есть не говорится о том, чтобы не хоронить своего папу. Не об 집안 этом речь. 살림을 돌아보지 말고 나를 따라오라 그 말은 아닙니다. И не о том, чтобы ничего не нужно делать дома, просто следуй за мной. Не об этом 가정을 речь. 버리자는 그 말이 Не о 아닙니다. том, что ничего не надо делать, нужно бросить свою семью, следовать за 지금 Иисусом. 중요한 시대, 이 시대에 전도자들이 혈연과 육신에 얽매이지 말고 전도자의 삶을 Имеется в виду, что 실현하는 сейчас в эпоху, когда вы являетесь благовестником, вам нужно смотреть на духовные вещи, а не на плотские вещи. 아멘. 여러분이 신앙생활의 동기가 발판이 그리스도로 되어 있다면 여러분들이 여가로 예수를 믿고 생각한다면 그것은 틀림없이 실패합니다. Если сейчас в этой эпоху, сейчас ваша вера она основывается на плотском, тогда, несомненно, вы будете иметь также и такие же ответы. 여러분 혹시 여가 선용위에서 예수를 믿는 분 있습니까? Если такие люди, которые верят ради какой-то выгоды именно, 분명히 실패합니다. несомненно, тогда будете поражены. 여러분이 기복 복을 받기 위해서 신앙생활 하신 분 있습니까? Если вы верите только для того, чтобы получить благословение, 그건 틀림없이 실패. несомненно, это тоже поражение. 그 실패한다는 말이 무엇이냐면 Что значит же поражение тогда? 어느 날 영적인 흑암의 권세가 들어닥칠 때 이기지 못한다는 거예요. Значит, что однажды, когда силы тьмы будут атаковать вас духовно, то вы не сможете победить эти силы тьмы. 그래서 여러분의 가정, 여러분의 자녀, 여러분의 산업 현장에 흑암의 세력이 무너지도록 기도하시기 И поэтому 바랍니다. нужно в первую очередь для того, чтобы силы тьмы были разрушены в вашей семье, ваши близкие, ваши дети. 그럼 어떤 것이 신앙생활의 방법일까요? Тогда что же является способом верующей жизни? 오늘 초대교회 언약한 성도들의 모습을 보면서 찾아내시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы, смотря на образ первой апостольской церкви, которая была очень слабой, чтобы вы могли увидеть этот способ. 초대교회 모든 성도들은 언약했습니다.
Первомысская церковь, она держался за завет. 그런데 그들이 사도행전 1장 8절의 언약을 붙잡았습니다. Несмотря на то, что они были слабыми, они держались за деяния 1:8. 오직 성령이 너에게 임하면 권능받고 땅끝까지 증인이 되게 Но 하리라. вы примете силу, когда Святой вас Дух Святой, будете свидетелями во всей Иудее, Самарии, Иерусалиме, даже 이 на земле. 약속을 붙잡고 사도행전 1장 14절에 보니까 오로지 전혀 기도에 힘썼다고 Деяния 되어 4 있습니다. написано, что они держали за этот завет, собрались все вместе, находились все вместе, в одном месте и молились. 그리고 사도행전 2장 42절에 보니까 강단의 메시지를 붙잡고 오로지 기도에 힘썼다고 되어 И 있습니다. даже написано, что Деяния 2:40, что они ухватились за слово и молились. 이 세 가지 말씀 중에 공통된 단어가 있습니다. То есть у всех этих 3 стихов есть одно общее слово. 오직. Только. 여러분이 이 초대교회가 붙잡은 오직을 붙잡는 신앙생활의 Молитесь за 방법이 эту 되십니다. точку, которую хотела Первомысская церковь, чтобы это стало вашей верующей жизнью. 바로 24시입니다. 24 часа. 우리가 어떻게 24시간을 오직 그리스도만 생각하지? Как мы можем 24 часа думать только о Христе? 우리가 어떻게 24시간 오직 그리스도의 언약 붙잡고 기도할 수가 Как мы 있겠어요? можем держаться 24 часа за Христа и молиться? 그런데 틀림없이 하나님께서는 24시간 일을 하고 계신다. Но, несомненно, Бог действует 24 часа. 말씀을 성취하고 계시고 Он совершает свое слово. 24시간 여러분의 기도에 응답하고 Дает 계신다. ответы на ваши молитвы. 하나님은 24시간 구원 사역을 이루어 И 나가고 24 계십니다. часа в сутки Он совершает спасение. 그렇다면 우리가 이 속에 들어가는 것이 바로 신앙생활의 Если мы 방법입니다. находимся с вами в этом служении, тогда мы с вами ведем верующую 어떻게 жизнь. 24시간의 신앙생활을 누리시냐? Каким образом мы с вами можем наслаждаться 24 часа нашей верующей 여러분 жизни? 한번 생각해 보세요. подумайте. 어떻게 24시간을 기도로 Как 시작하시죠? можно наслаждаться, как можно молиться 24 часа? 여러분만의 편안한 시간을 찾아내시고. Значит, что найти в себе покой, спокойное время. 아멘. 예수님께서는 여러분을 부르실 때 무엇을 해라고 부르지는 Когда 않았습니다. Иисус призывал нас, Он не говорил нам что-то делайте. 마가복음 3장 14절에 내가 너희를 부른 것은 너희와 함께 있기에 함이라고 이야기했습니다. Марка 3:14 написано, что я призвал кого сам захотел для того, чтобы быть вместе с вами. 아멘. 마태복음 4장 19절에는 나를 따라오라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 했습니다. Матфея 4:19 говорит, следуйте за мной, я сделаю вас ловцами человеков. 마태복음 11장 28절에는 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라고 Матфея 이야기했습니다. 11:28 сказано, что придите ко мне все труждающиеся, обремененные, и я успокою. 여러분 오늘 이 말씀 세 가지를 들으면서 무엇을 느끼십니까? И поэтому, когда вы послушали это слово, что вы сейчас почувствовали? 하나님이 되게 하리라고 하십니다. Господь сказал, что нам нужно делать. 그렇죠? 너희와 함께 있기 위해서 불렀고 Во-первых, Он призвал нас, чтобы быть всегда вместе с нами. 너로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 Он сказал, что 했죠. сделает из нас ловцов человека. 무거고 수고한 짐자들 다 내게로 오라고만 Но если у вас есть 이야기했습니다. какие-то трудности, придите ко мне все труждающиеся и обремененные. 요한복음 14장 27절에도 이야기하기를 내가 너에게 평안을 주노니 내가 너에게 주는 평안은 세상에 주는 것 같지 않다고 이야기합니다. От Иоанна 11, 14-24 он говорит, что «Я даю вам мир». Это не такой мир, который дает вам этот мир. И 이 покой. 평안을 누리시고 Наслаждайтесь этим миром и покоем. 아멘. 부담 내려놓으시고 Нужно оставить всякое свое 정말 время. 하나님과 함께하는 평안함을 누리시고 Наслаждайтесь миром и покоем, потому что Бог приводит вас с 여러분이 вами. 무엇을 하려고 하는 게 아니라 И что нам нужно делать? 예수님을 따라가면 사람을 낚는 어부가 되게 하십니다. Если вы будете следовать за Иисусом, тогда вы станете ловцом. 여러분이 무겁고 수고한 짐을 지고 예수님을 따라가지 마시고 Если у вас есть какие-то трудности, не нужно с этими трудностями временем следовать 그걸 за Иисусом. 내려놓고 Нужно 예수님을 оставить 따라가시기 все и 바랍니다. следовать за Христом. 그 평안을 진정으로 누리시기를 예수님으로 И Иисус 축원합니다. благословит, что вы могли наслаждаться этим истинным миром. 요한복음 16장 33절에도 이야기합니다. 1:16-33. 너희들이 어려운 환난 당할 때 담대라고 이야기합니다. И поэтому вот мужайтесь в этом миру. 왜 담대라고 Почему 합니까? мужайтесь? 내가 세상을 이겼노라. Потому что я победил этот мир, говорит Иисус. 아멘. 예수님이 직접 말씀하셨습니다. Иисус сам говорит, 내가 세상을 이겼노라. я победил этот мир. Аминь. 아멘. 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 한 박자가 늦지 마시고 정말 모든 세상을 이기신 예수님의 이름 안에서 평안함을 누리시기 바랍니다. Во имени Иисуса Христе, который победил этот мир, я желаю, чтобы вы имели истинный мир и покой. 아멘. 이 평안함에서 여러분의 방법만 찾아서 И поэтому 24시간. найдите свой способ, чтобы 24 часа в сутки наслаждаться. 여러분이 무슨 покоем. 정식이라니까 시간을 정해놓고 9시다 기도해야 하지 마시고 Не так, когда нам там в 9 часов нужно определенно молиться, только в 9 часов нужно молиться и не раньше, не позже. 나와 함께 하신 그리스도를
바랍니다. Наслаждайтесь на Христом, который постоянно пребывает с вами. 아멘. 여러분의 수고한 무거운 짐 다 내려놓고 누리시기 바랍니다. Оставьте все свои трудности и время и наслаждайтесь Христом, который пребывает с вами. 가장 편안하게 누리는 24시의 시작되시기를 예수님으로 축원드립니다. И Христос благословляет, что вы могли иметь этот мир и покой в своем сердце. 이때 하나님이 힘을 주십니다. Тогда Бог даст вам силы. 오직 성령이 너에게 임하면 권능을 받는다. Но вы примете силу, когда снерет на вас Дух Святой. 신앙생활의 방법 아주 편안하게 Это способ верующей жизни. Это очень удобный способ. Очень простой. 정말 오늘 그 방법을 여러분만의 방법을 찾아내는 시간 Я 되시길 же, чтобы это было время, когда вы могли найти свой способ. 세 번째입니다. Третье. 신앙생활의 주체입니다. 주체. 누가 중간이 되었느냐고. Первоочередно, что должно быть главным в первую очередь в вашей верующей жизни? 사실 신앙생활을 내가 하고 있다고 생각하면 여러분은 굉장히 힘들 것입니다. Если вы думаете, что это вы ведете верующую жизнь, тогда это неправильно. 여러분이 신앙생활을 하고 있다고 생각하면 열심히 하셔야 합니다. Если вы думаете, что это ваша верующая жизнь, тогда нужно прилагать усердие к этому вашему. 그러나 이 신앙생활의 주체가 바로 그리스도가 된다면 여러분의 수준, 기준, 과거 모든 것들이 발판이 될 것입니다. Но если главным в вашей верующей жизни будет Христос, тогда ваши мотивы, тогда ваш уровень, ваши критерии, в этом нет необходимости. 그래서 지금부터 여러분 속에 있는 오랫동안 들어있는 영적 문제를 줄 수밖에 없는 상처를 버리십니다. И поэтому нужно вот вам оставить все свои раны духовные, которые вы получали раньше. 과거 거 그리고 오늘 우리에게 다가오는 많은 갈등 문제 버리시기 바랍니다. Прошлое, настоящие конфликты, которые вы все это имеете, нужно это все оставить. 미래에 대한 두려움도 버리시기 바랍니다. Оставьте также страх перед будущим. 왜 무당을 찾아갑니까? Почему люди ходят к шаману? 왜 점쟁이를 찾아간다? Почему они ходят и гадают? 미래에 대한 불안함과 Потому что 두려움. они боятся будущего. 여러분 과거 없는 상처입니다. Если мы смотрим на свое прошлое, то мы видим в этом прошлом свои раны. 오늘을 말할 것 같으면 갈등입니다. Если мы говорим о сегодняшнем дне, тогда мы видим, что мы находимся все в конфликтах. 미래에 대한 걸 말하면 А 두려워. когда мы говорим о будущем, то мы боимся будущего. 이것들을 가지고 있다면은 여러분은 이것들이 사탄의 통로로 Если сейчас вы все это имеете, то вы должны понять, что это и есть все проход для сатаны. 이 모든 것을 버리는 순간 신앙생활의 주체가 그리스도가 되는 것입니다. Только когда вы все это оставите, тогда и Христос станет главным в вашей верующей жизни. 아멘. 창세기 3장 15절 여인의 우선인 그리스도. Христос в Бытие 3:15 семя женщины. Аминь. 출애굽기 3장 18절 피의 언약이 되신 그리스도. Христос, который является заветом крови, исход 3:18. 이사야 7장 14절에 임마누엘 하시는 그리스도. Исайя 7:14 Христос, который является Эммануилом. 마태복음 16장 16절에 그 그리스도가 살아계신 하나님의 아들이십니다. Матфея 16:16 Христос, который является Сыном Бога Живого. 아멘. 사도행전 4장 12절에 보니까요. Деяния 4:12. 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 저나 사람 중에 구원받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없다고 되어 있습니다. Деяния 4:12 написано, что ибо нет другого имени под небом данного человеку, который бы надлежал бы нам получить спасение. 아멘. 다른 이름이 있으면 저한테 말씀하세요. Если есть другое имя, тогда скажите присутствие. 여러분의 과거의 상처, Все раны нашего прошлого, 현재의 갈등, конфликты на сегодняшний день. 미래의 두려움을 없앨 수 있는 다른 이름이 있다면 저한테 이야기해요. Если есть другое имя, которое могло бы освободить нас от всего прошлого, настоящего и будущего, скажите тогда. 그 그리스도가 하나님 만나는 길을 열어주셨습니다. Потому что Христос открыл вам путь встречи с Богом. 아멘. 그 그리스도가 여러분의 운명 사주팔자에 묶여있는 모든 죄를 해결하셨습니다. Потому что Он решил все ваши проблемы, проклятия, все ваши проблемы рока. 그 그리스도가 지금도 역사는 흑암의 세를 완전히 멸했습니다. И потому что и сегодня силы, которые действуют на вас, и сегодня Он поразил и разрушил все силы тьмы. 아멘. 그 언약, 그 신앙생활의 주체가 되십니다. Я желаю, чтобы это стало главной темой вашей верующей жизни. 아멘. Аминь. 지구상에서 가장 큰 비극이 무엇일까? 비극. 비참한 것. А что самое горестное, что самое несчастное в этом мире? 뭐라고 생각하세요? Как вы думаете, что? 지진이 일어나면 비참한 것. Когда землетрясение, когда люди умирают. 뭐가 비참한 자신가? Что является самым плохим для детей, самым 예수 несчастным? 그리스도가 누군지 잘 몰랐던 것이 비참. Это когда люди не знают, кто такой Иисус Христос. 그래서 저 바리새인들이 저렇게 된 거죠. И поэтому фарисеи живут такой жизнью. 그러면 그리스도 지구상에서 가장 큰
답이 무엇입니까? Это что же является самым большим ответом на этой земле? 예수가 그리스도라는 것을 아는 것입니다. Это то, что вы знаете, что Иисус есть Христос. 아멘. 여러분 예수 믿으면 모든 문제 해결된다는 사실을 어떻게 알고 어떻게 믿고 계십니까? И поэтому, каким образом вы верите в то, что Иисус является Христом? Каким образом вы верите в Него, что Он является разрешением всех ваших проблем? 하나님은 살아계셔서 모든 인간과 세상 만물을 통치하고 계십니다. Потому что Бог живой на самом деле и сегодня управляет всей вселенной и этим миром. 여러분이 하나님의 자녀된 신분만 회복됐다면 어떤 일이 일어나든지 절대 망하지 않습니다. И поэтому, какие бы проблемы не случались в вашей жизни, ничего страшного, потому что вы уже стали чадными Божьими. 하나님의 자녀의 축복은 절대 바뀌지 않습니다. Потому что благословение чада Божьего, ваше положение чада Божьего никогда не изменится. 아멘. 하나님의 자녀는 영원히 변하지 않는 신분입니다. Потому что положение чада Божьего – это положение, которое в вечности не изменится. 그래서 어떤 환경, 문제 속에서도 굉장한 것입니다. И поэтому, какие бы ни были проблемы, собой ситуации, ничего страшного. 아멘. 여러분이 이 신앙생활의 동기를 오늘 회복하시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы сегодня вы могли восстановить правильные мотивы верующих. 나의 신앙생활의 방법이 무엇인지 오늘 И 붙잡으시기 что вы могли 바랍니다. выявить способ вашей верующей жизни. 나의 신앙생활의 주체가 누구인가를 붙잡는 Чтобы 시간 вы знали, 되시기 что является 바랍니다. главным в вашей верующей жизни. 오늘 이 언약을 붙잡는 바른 축복받는 시간 되시기를 예수님으로 И Иисус 축원드립니다. благословляет, чтобы вы имели правильную веру. 여러분의 인생을 살리시고 책임지시는 주님과 함께하는 축복 누리시기를 예수님으로 Иисус 축원드립니다. благословляет, чтобы вы могли наслаждаться благословением Христа, который пребывает всегда вместе с вами. 아멘. 기도드리겠습니다. 하나님 아버지 네 감사합니다. Если вместо благодарим Тебя. 정말 우리 신앙생활의 동기가 무엇인지 오늘 붙잡게 Сегодня мы 하옵소서. хотели сказать, что является мотивами нашей верующей 나의 жизни. 신앙생활의 방법이 무엇인지 오늘 발견하는 시간 되게 하옵소서. И сделать, чтобы это было время, когда мы могли увидеть, что является главным мотивом моей 나의 верующей жизни. 신앙생활의 주체가 누구인가를 오늘 붙잡는 시간 되게 Чтобы 하옵소서. это было время, когда мы могли ухватиться, сказать, что является главным в моей верующей жизни. 하나님의 자녀된 신분은 변하지 않았음을 믿습니다. Мы верим, Господь, что положение чада Божьего никогда не 하나님의 изменится. 자녀는 절대 망하지 않음을 믿습니다. Также мы верим, Господь, что положение чада Божьего никогда мы не потеряем это положение. 오늘도 이 신앙생활의 모든 동기가 그리스도 안에서 회복되는 시간 되시기를 주 예수 그리스도 이름으로 축원드리고 И мы 기도드렸습니다. молимся с благодарностью для того, чтобы мы могли восстановиться в своей правильной верующей жизни. 아멘.